Всем мира и добра. Я Таня Сальникова. Вы на моем канале. Давайте поговорим. Салат из сосисок с помидорами и луком. Рецепт. Идут две светские львицы по аллее. Одна: ой, так надоели эти изыски, крабы да мидии, лангусты. Надо что-то простое поесть. А рецепт под видео, ибо жизнь так коротка, что не стоит ее переводить на долгое приготовление пищи. Мира и добра. С вами была Татьяна.